Кто это может быть? А куда глядеть-то, блин? Либо это на верхушке. Похоже на обезьяну, гиббона, может быть. Вот спокойно сидит. Увидел? Кто это? Я думаю, обезьяна. О! Гиббоны. На верхушке. Это вот те, которые мы в Гонконге видели, помнишь, да? Он неистовый-то был. А тут они вот Сейчас отберет камеру. Охренеть. Я такого никогда не видел. Это просто. Это реальная планета обезьян. Там переговорил. Они водятся на Борнео, это не так далеко отсюда, Индонезия. Горловой мешок. Ниндзя, хлеб. Отбил.